Ты что сделал? Макс, я ее был? Макс, я был ее. Я ее был. Я ее был. Кто был? я ее быв. Пусть есть. Я ее вбил. Так, так. Валим отсюда. Давай, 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 Зенек, валим отсюда. Ну что еще? Ее треба забрать. В смысле? Ты вообще понимаешь, что ты говоришь? Ну что ты будешь не делать? Вимкни миски. Мы получили замовлення, нас бачили на складе, там сотни наших отбитков. Последнюю годину она наши голосы, пока мы ехали. И там наша лопата. Чувак, ну заказ был какой? Оставить ящик здесь, а мы что? Мы оставили. А головой она могла удариться где-то по дороге. Ну или там, где ящик забирали. Ну лопату заберем. Лопату заберем, а девчину залишаем. Чувак, я понял. А, они упаковали ее в ящик и подсунули нам. А тепер глядя, щоб ми забрали і спорили, понял? Так. Забираємо дівчину, веземо до лікарні, кидаємо десь там і забуваємо про це. относитесь к миру проще. Принимайте жизнь и себя таким, каков вы есть. Слушай, я вообще не понимаю, зачем ты ее ударил? Ведь шипыся. Ах, кто меня ударил? Да успокойся, мы в больницу едем. Мы не едем в больницу! Зузу! У тебя большой акт! Убит работа лекарств! Нет, не надо! Оно... Убери ну, ты от меня Зузу! -зу. А ну сворачивай! Ну, Успокойся! <свист> <Да>, Успокойся, я тебе говорю! <свист> да что это за день такой, а? Хлопчики, дівчатки, що це було? Показили чи що? Тут така ситуація, дівчині погано стало. Сестрі моїй зле. Розумієте, в неї... Що за вами? Я з лісниці випав. Ми зараз в лікарню їдемо, а тут приступ, ну ми испугались. Спу... Ми просто перелякалися, а так все швидко. Дуже швидко. Створили аварійну ситуацію на трасі. Ми все так. виправимо. Небезпечно їздити небезпечно. Щасливої дороги. Спасибо. Ты вообще кто такая? Офигеть, не знаем, как тебя зовут и потеряли, за тебя уже 10 баксов. Два заказа, ноль по итогу. Я не помню. Якц. Им я свое не помнишь? Прізвище? Який день сегодня? Не помню. А. а зеленка у вас есть? Да нету, ее нету! А можно сигарету? Не пало. Не курим мы. А жвачку? И жвачки нет. Ну. Да. Ну хорошо, куда тебя отвезти? Нет. Едем куда? Ребята, а можно к вам? О, -о, О, что значит к нам? Зузу, а -а -а. скажи ей! Ну а -а -а. что ты молчишь? Ты нас совсем не знаешь. Тебе-то домой надо к своим, понимаешь? Ребят, я, я правда не помню, кто мой родственники. Я не помню, куда мне домой. У меня очень болит голова. И... еще так дождь. Да да, он родочек в Чукат. И демонтивно можно. Срака. Но ну, але зранку ты от нас иди. Добре? Бо это вообще не вариант. Да ты вообще ни на что не настраивайся. К нам не вариант, вообще не вариант. Ну только на одну ночь. Приехала, переночевала, проснулась, собрала шмотки, и ты нас не знаешь, и мы тебя не знаем. Понятно? Да, да, да. В нашому офісі чоловіка, яку я довго по голові. Uh -huh. І вона нічого не пам'ятає взагалі. Як таке могло статися? Воно мене лятає, Макс, табі ні? Ну, така стрьомна. Походу, не опасна. Радуть, ти завтра вже свалять. Ти впевнений, впевнений, що звалить? Я хочу, щоб все було як раніше. Хочу, щоб все було, як вчора. Хочу дивитися наш ролічок і думати про бізнес. Завтра вже буду смотрити свій ролічок. все будет, не переживай. Ну, а чего вы там стоите? Здравствуйте, в студии Елена Красовская со сводкой последних новостей на Украинские оккупанты продолжают вести обстрелы в позиции армии Новороссии из артиллерийских установок и тяжелых стрелковых орудий. Каратели обстреляли район Донецкого аэропорта, населенные пункты Есиноватая и Спартак. Донецк постепенно...